Пошли шагом, не растягиваться! Слышишь ты, ошибка природы. Нет базара, моргала не мозоль. Ты понял, нет? Так, утихли! Вот блин! Ну что, за работу? Опа! Ты стой, я тебе сказал! Я сейчас сам подгребу! Хе-хе, пустили быков на фарш! Долг зовет, да. Давай, мужик, я в тебя верю! О, мэн, с тобой мы горы своротим. Сейчас красавца слепим, никуда не денется. Ух, я ты... Ну ты в натуре, ло, брателло! Да пошел ты! Фраер, выходи! Слушай, завязывал бы ты хохмить, ну задолбало, честное слово. Рано расслабляться, ждем. Ну ты достал! Тебе врезать! Ну ща пойдет реальная пьянка. От нас все равно не уйдешь. А жмур он добрый. Зачистим мной. Не расстраивайся, чувак. Гляну вот только, что там у тебя по карманам. Да, и откуда такие берутся? Так, сейчас поглядим. Да, бесперспективняк. Нет, ну свобода. Анекдот натурально. Достаю тут всякие! Так подставиться конкретно. Вали нахрен, животное! Брысь отсюда! Клёвая у тебя шапка. Лови, чувак! Ну что, чувак? Ну, доставай водяру, помянем жмуров свеженьких. Да пошел ты... Да речи потерял или говорить разучился? А ну-ка, дайте-ка я что-нибудь забацаю. Нет, ну это ты как-то не вовремя. Типа вот чего. Слышишь, ты что там притих, не командуешь? Пацаны ждать устали. Сигналь давай. Без команды не расслабляться! Мы тут уже, блин, запарились. В мясо! В натуре за душу берет.